Здравствуйте, сегодня расскажу о GSM-сигнализации Food 6688, как она работает, как ей пользоваться. То есть это датчик открытия двери, который срабатывает при открытии двери, либо можно поставить на открытие окна. То есть если окно открывается, то данный датчик срабатывает. Как он работает? Датчик работает аккумулятор, есть пульт управления, то есть открыть, закрыть. Для начала работы вставляем аккумулятор, снимаем заднюю крышку. Вставляем аккумулятор. У нас так. Вставляем. Вставляем аккумулятор, закрываем заднюю крышку. Ставим датчик в положение вместе, чтобы когда датчик размкнется, то есть у нас сдастся звуковой сигнал, то есть пульт сирены включаем он. У нас есть пульт, то есть открыть, закрыть, ставим закрыть. То есть теперь при срабатывании датчика, датчик будет издавать звуковой сигнал. То есть если у нас, например, открывается дверь, датчик будет издавать звуковой сигнал, либо у нас будет открываться окно. Если мы поставим положение открыть, то есть если мы открываем, наш датчик не срабатывает. Если ставим закрыть, все, теперь при открытии датчика будет срабатывать, будет издавать звуковой сигнал. Данный датчик прост, надежен. Думаю, у вас не возникнет с ним никаких проблем. Спасибо за внимание.